Меня зовут Игорь. Я закончил Харьковский социально-экономический. Переехал в Харьков примерно 4 года назад. И перед этим я закончил еще несколько вузов. И это был коробки. Я был там агрономом. И был также трактористом. Я закончил два лицея приехал в Харьков, потому что понял, что в Херсоне нет работы и нет возможности как-то существовать, жить. И я понял, что нужно ехать в большой город для того, чтобы как-то реализовать себя, реализовать свои возможности, свои какие-то желания. Поступил в Харьковский колледж на социального работника, закончил и закончил параллельно с со социальной работой, я закончил повара. Потому что я понял, что готовить это что-то мое. То, что мне очень сильно нравится. То, что я готов выделять на это в свое время и в этой сфере развиваться. И потом пошел дальше по этой специальности. Вот. Пытался работать. У меня были проблемы с трудоустройством, потому что я имею форму инвалидности третьей группы, и врачи сказали, что вы не можете работать поваром, потому что какие-то проблемы ведут к определенным последствиям. Я переехал в Харьков, и в Харькове я познакомился с организацией под названием Эмаус, которые в дальнейшем стали очень хорошими друзьями. Вот и которые на данный момент мне очень сильно помогают в, в разных вопросах и также в вопросах трудоустройства, в вопросах а, моих желаний, а также желания стать поваром. И они хорош, они выделяют очень много для меня времени и ресурсов, чтобы я мог познавать сферу кулинарии в каких-то других областях, таких как оперативы, такие как частные встречи. Это маленькие шажки к моей большой цели. После встречи с Эммаусом, знакомства, дружбы, я открыл больше, открылся и стал больше уверенным, уверенным в себе, уверенным в своих силах, что я все-таки что-то могу, что-то больше, чем когда-то, либо стать даже этим поваром за счет того, что ты дружишь с Маусом, и ему помогает тебе поверить в себя. Мои планы на будущее в сам ну, очень большие планы, это, конечно же, я хочу э, что-то открыть свое, что-то, чтобы это было, чтобы я был там э, главным э, шеф-поваром, это было э, мое заведение, в котором я вижу помощь другим людям, которые имеют такие же проблемы, как и я, которые не могут э, там официально трудоустроиться и работать э, в плане кулинарии, в плане э, ну, всей сферы ресторанного бизнеса. Сейчас я не боюсь идти к своей цели, потому что у меня есть очень хорошая поддержка, это хорошие друзья, которые поддерживают меня и помогают мне в разрешении этих жизненных вопросов.